Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская Республика», в студии Алела Муртазова, и в начале главные темы выпуска. Глобальная перестройка. Если действительно появятся современные жилые комплексы, там будет предусмотрено все необходимое для комфортного проживания наших граждан. В столице возводится масштабный жилой комплекс, реконструируется проспект Путина. Знание родной речи. Стартовал второй этап конкурса «Знаток чеченского языка». Как прошло очередное испытание, смотрите в нашем материале. Масштабный объект. Грозный очень активно, динамично и плотно застраивается. И, конечно же, строительство социальных объектов мы постоянно видим, слышим, как глава республики Рамзан Ахматович постоянно делает на это акцент. В регионе ведутся работы по строительству инновационной школы. Что будет включать в себя учебное учреждение, расскажет наш корреспондент. Сотрудники муниципальных служб и мэрии города Грозного получили в свое распоряжение новый автотранспорт. В церемонии передачи принял участие глава региона Рамзан Кадыров. Турпалали Тайсумов расскажет о количестве и возможностях транспорта. Техника отвечает всем современным требованиям. У каждой машины свои опции по уборке и благоустройству территорий. Функциональные возможности позволят водителям чувствовать большой комфорт во время работы. Уборочные машины и трактора закуплены при поддержке исламской финансовой группы «Фаворит-13». Они предназначены для муниципальных служб столицы, а легковые автомобили приобретены за счет средств регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Их приготовили для сотрудников городской мэрии. Городоначальник Хасмагомед Кадыров ознакомил главу субъекта с количеством и предназначением транспорта. 43 единицы. Автотранспорту, 23 спецтехнику, хош камашу, надежное качество, дикие обслуживают, а также там, ой, говорит 13 исламский рассрочку, мэрину договор дичи, я цаю, киги машин ше, белошина. Ала бог тахтал так инспекциеш уйхатеш так мусуар белошина машин йоцеклар так ши машин масаналар цвешвеклар аха поручение лиштвой фонду 20 машин выделитина дальса öyle шеф ой аймана хажи а действительно да им любой хум дечена фонду школу я индахвати чицу чуа уешулум уети Hinter Technik etchi kigi machine shela and 20 machine da watine. Da ist da nie stande schon alles so schön. Nur drin der schon ist voll schon da schon ka hoko choose etso hat an ja schon hat. Aber gala ha Porsche nie stecki schon dann sagen wir das. Расширить те, что келни швадух что 70-80 километров. Асфальт швадух что это соответственно не стande schon machine chat. Bücher ist der Tuchbei. Hoche Lode anchena ha Lu halar eteyulish da hoch der durch. Ich hole zum Duga eteyuli zum Ziel da doch ist. Zimoi elieta mer doch zum Schotka Jurel jo zimne ne bosch ist. Indik maşin. Ramzan to chosh magar ayel koruchenici ist von der acht wurde letten man jetzt onors belloshani das bagage machine yotsach bir yurtar halilash bir insan tunaha dok soğukturdu yok условий хирю. Политик пожелал успехов в работе на новейших машинах. Рамзан Кадыров интересуется тем, как обстоят дела с предоставлением в регионе рассрочки по нормам ислама. Исламские рассрочки именно по нормам ислама Аллах شابق ديش ناخ أيلم ناخ ومفتيات ومسار أدو بريتين يول ديره ونوقش أم بوصل أم دول دير مسار شاش سام يوتش ناخ
именно дня мекш цикшуючу Рамзан Ахматович квартирша үетсар цикш недвижимость үет машин үет шейн үештолум шадек цигар үетсар дня ха иза цаца риба иза дошсол за процент я кардоч ше мекш дуда цайсан ишт болбуз так астан хо мен селхана وزيك شينا شا كل دماش دوك دولو چنا 130 дом до Алерко заявки на что 130 квартир заявки на шбар да это ше сюрен истелл цар бол бич 258 цандина 258 квартир эти квартиры ячарна бесплатно умрате боч пути окшуется бош цамо рассрочку цамо банку диномадатс الدين سوازن إدول ديرة اتناخن سووه مرغبة تاها ز 300 كورتير يتساتر около 350 انت 350 عمرته وتروك إسلامسكي رسروشكو أخوشا اشتسمى سؤال شو هل تنلا تي سبوتك شيء رازيول يوخمتك شنيسي عليل بروتشيني يرتون داك وشيء بول دابت نلا условия воля лета соответственно гало ёккол шолч население такие шолч десендолум соответственно дешок. Глава субъекта поблагодарил градоначальника за эффективную рабочую деятельность. Он отметил высокую результативность мэрии столицы под руководством Хасмагомеда Кадырова. ديكتاني قايدون وحبي كانوا دون ما يلي خوش كانوا دون دوكو تهنيك شو يالي ندون دوكو دون بولغات إن لا تشمال سنيو دون كذا دون استيا دون شو دديش من وهنا وصل ديدو داك ساشي خويوش دون دا ومن مكانا بايدي خالد فرق دون شادي جيد ولي لشتك دون شرقش شادك أعديش دون حباديش كيس دون هتزوج دون ما دور دوشت. Владельцы уборочной техники и легковых автомобилей выразили признательность руководству субъекта за безвозмездную поддержку. Человек поддержка служебная машина. Инца придут балбер буквой дал сагил. Автотранспорт вскоре будет задействован для работ на столичных улицах. С их помощью облик Грозного без сомнения станет краше. Торпа Лолита Исумов, Рахман Хаджиев и Харон Абдулаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести. Чеченская Республика». В Грозном состоялось плановое заседание правительства Чеченской Республики. Оно прошло под руководством премьер-министра региона Муслима Хучиева. Докладчиками в лице руководителей министерств, ведомств и главами района был представлен и рассмотрен 21 вопрос. Все они касаются изменений, вносимых в ряд постановлений и других нормативно-правовых актов. Рассмотрены и одобрены инициативы и предложения в разных социально-экономических сферах. В заключительном слове Муслим Хучиев напомнил присутствующим о Кавказском форуме, который запланирован на июнь-июль текущего года. Дал поручение каждому из руководителей ведомств подготовить площадки для взаимодействия с будущими инвесторами. У нас есть с вами возможность презентоваться в лучшем виде, в лучшем свете для привлечения как инвесторов, так и туристов. И Поча-Мандош, Цюцболера-Мандош, этот вопрос у нас активно прорабатывается. Желательно наполнить эту площадку содержанием. Я имею в виду соглашение дополнительно на площадку, чтобы вы заключали. Если у вас прорабатываются вопросы с вашими партнерами, соглашение считаешь, за инвестиции считаешь, будь то государственные инвестиции, будь то частные инвестиции, без разницы. Вот желательно заключать соглашение на площадке Кавказского инвестиционного форума, который будет проводиться в Грозном. В Шелковском и Нажаюртовском районах республики прошла благотворительная акция от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. В каждом из районов было роздано по 7 тысяч кур, столько же лимонада и 21 тысяча буханок хлеба. Помощь оказывается регулярно на протяжении всего месяца Рамадан всем малоимущим и остро нуждающимся жителям региона.
Antalya, sana, masana, bir. Dergey yol sahibi vermedin. Cebir sağsın, İbrahim Burgsun da sahibi vermedin. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова доставил гуманитарный груз в военный госпиталь Луганской Народной Республики. В нем проходит лечение до 100 бойцов подразделения Ахмат с травмами различной степени. Помощь от благотворительной организации передал начальник медико-санитарной части МВД России по Чеченской Республике Рамзан Эльдибиров. Это порядка 3 тонны продуктов, 600 килограмм медикаментов и расходных материалов. Регулярно такая помощь, где находятся наши гостиля, от фонда мы еще передаем. То, что необходимо, мы еще по гостилям сделали и делаем дальше, лечим. И в дальнейшем на реабилитацию отправляем. А те, которые нуждаются в более длительном лечении, их подаем на эвакуацию. Хотел бы выразить слова благодарности главе Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову, который обеспечивает нас всеми необходимыми, не только наших бойцов, которые находятся на передовой, но и для раненых, которые находятся в больницах. От фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова передается все необходимое, и продукты питания, лекарства. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова доставил очередную гуманитарную помощь в Запорожскую область. Начальник медико-санитарной части МВД России по Чеченской Республике Рамзан Эльдибиров передал груз с медикаментами и продуктами питания в Бердянский госпиталь. После посетил расположение сводного отряда Ахмат МВД по Чеченской Республике и передал им медикаменты. стационарах, больницах, вот если мой больной вот обходный отдел, это лазинаш практически бабас кезик был, зонгшалаш бар, ищ уже на поправку бьешь был, а кто на молнаш, что мы хеду пачомалла, сам шун мы еще дала, да млавойни скош бар, мы сам еще тогда стеги латву духлашун. Да, заел пачи, дагмела, чуманди, сама еще датву, хада чандина. Мосою, чуна мор, чуна продукт питания, да боеприпас, бескачет, медикамент, бескачет, мосу малат, то что дальше дело, дальше канц бихамбат. Иш поддержка, мало желание хелчат, дагет мосу условия обеспечить и не ошиб сама уйшла. С первого дня малхан, молсон, стаду, духас, мосом, то что вы фонду, тересов, эмоционально, вы пачканат, пасали сейчас. Региональное отделение общественной организации предпринимательства «Опора России» провело акцию разговения под названием «Бизнес-ифтар». Мероприятие призвано объединить предпринимателей на пути к развитию бизнеса, а также подчеркнуть важность взаимодействия и поддержки в бизнес-сообществе. Оно прошло в непринужденной атмосфере в столичном ресторане. Среди почетных гостей были представители мэрии Грозного. Спикером выступил исламский психолог Муса Умаров, который выступил с лекцией на тему «Ислам в бизнесе». Председатель Чеченского регионального отделения ОПО России захотел, чтобы наши предприниматели в этот благословенный месяц Рамадан поделились опытом между собой, приняли участие в таком мероприятии. На данном мероприятии приглашено 35 гостей. Это предприниматели, участники ОПО России и представители власти. На главной строительной площадке столицы активными темпами идут работы по возведению многоквартирных домов в новом районе Грозного. А также производится модернизация транспортной развязки центральных улиц. Весь процесс включает в себя много ответственных этапов. О них расскажет мой коллега Турпал Али Тайсумов. Масштабный проект, который изменит не только облик центра города, но и всей столицы. Жилой комплекс станет новым микрорайоном и уже приобретает первые очертания. Сейчас ведутся работы по возведению более 80 высотных домов. Всего их будет 130. Согласно плану, появится уютный, красивый и благоустроенный бульвар для прогулок, а проспект имени Владимира Путина получит продолжение до самого микрорайона. По словам начальника департамента строительства и архитектуры мэрии города Грозного Сапвана Хаджимурадова, работа ведется достаточно быстро. При старте сроки готовности намечались на начало 30-го года, однако из-за высоких темпов возведения все закончится гораздо раньше. Необходимые ресурсы имеются и предоставляются. Здесь действительно появятся современные жилые комплексы, там будет предусмотрено все необходимое для комфортного проживания наших граждан. Вся технология, все
процессе строительства учитывать все современные требования в области строительства, все новые материалы отделки. То есть это можно считать, что будет таким одним из элитных районов города Грозного. Комфортное движение автомобилистов будет обеспечено за счет новых технологически интересных дорожных сетей. Для удобства на пересечении проспекта Путина и улицы Назарбаева здесь возводится двухуровневая дорожная развязка. Сейчас строителями укладывается фундамент первого из них. Дорожная инфраструктура не менее важна при строительстве жилых комплексов. И это не все. До Петропавловского шоссе также будет проложено асфальтобетонное полотно. Это позволит разгрузить трафик движения и предотвратить образование пробок. Турпа, Лолита Исумов, Рахман Хаджиев и Руслан Магомадов. Вести. Чеченская Республика. Среди школьников и студентов прошел второй этап конкурса «Знаток чеченского языка». Это те молодые люди, которые прошли муниципальный уровень. На этот раз перед участниками стояли новые и усложненные задания. Напомним, что данный конкурс проводится по инициативе главы региона Рамзана Кадырова уже не в первый раз. Как прошло очередное испытание, расскажет Мадина Нуцалчиева. Сперва регистрация, после чего конкурсант занимает место в кабинете. Так начинается республиканский этап конкурса «Знаток чеченского языка». Проводится соревнование с 12 марта 2024 года. В его муниципальном этапе приняло участие 1500 человек. Дальше прошли из них только 60. В конкурсе принимают участие обучающиеся школ с 8 по 11 классы и студенты образовательных учреждений среднего профессионального и высшего образования. Если на муниципальном этапе перед ними стояла задача написать эссе, то сейчас им нужно выполнить ряд заданий. Например, определить смысл краткого известного народного изречения, записать название цветов на чеченском языке на определенную тему и по тому же принципу перечислить слова из лексико-бытовой сферы, а также многое другое. В фольклоре, да, халячи, литературе, да, халячи, орфографии, ищцамяла, твоя грамматика, оха, мял аминдол, хума, крылдуакша, цацбелх шпинах охмасара. Да, мулатома мехтиги, дикне сатюсахвай. Поддержать участников в такой волнительный момент прибыл министр образования и науки Чеченской Республики Хожбауди Дааев. В своей речи он отметил вклад главы Чеченской Республики в развитие и популяризации родного языка. والمها أرتاقو نخشي مت شدو الدقيقين شيء زرورول شدو شرح دوينا نخشي مت ددو البلغل دقن أوخن بتن طيب قول ده إدز ده شدو قبلش بيتسو تأخطاقو وين خوش مالر شيء زرقي قول شد شرح نخشي مت جوز إن شاء الله وريسبوبليكا بولش باخر خوش نيوها قوسم قيقين صندق أحسن سونش قيقين بوه دبعير تخوش الإبواخ خد سنت دخكر سي بارج وش إشكولش قاديوش بش Университет кадыш беш шу юлдал ваш шу гихайкам беш ашен хуштек шен гиден шаш кеттек шен исар хоштю гада мадержа деш шу долчана дайшнан вашн так шаш шейна сен хадазал хлита шу сен исила ли так и халق лаха нохши халق лаха махка так сен де бохтдан бу хушхлара берктугыз дала беркте дойла шен шу долштал харша. Конкурс состоит из двух этапов. Это муниципальный и республиканский. Однако последний разделен на 2 тура. На данном этапе будет 9 победителей, по 3 от среднеобщеобразовательных учреждений, СУЗов и вузов, а уже в следующем заключительном уровне их ожидают устные задания. Мадина Нуцалчиева, Ислам Нацуров, Вести, Чеченская Республика. В столице появится новая современная школа, которая будет выделяться на фоне других учебных учреждений по образовательным и познавательным параметрам. В настоящее время объект возводится и будет рассчитан на 2500 учащихся. Об уникальности данного проекта расскажет Мадина Кураева. Это не просто школа, а целый образовательный комплекс. Масштабный проект расположился в Байсангуровском районе столицы. Состоит он из 6 блоков, соединенных между собой теплыми переходами. Ход строительства регулярно проверяет министр образования и науки Чеченской Республики Хожбауди Даев.
Эта школа рассчитана на обучение по всем трем ступеням общеобразовательной программы. Это очень большой объект, в целом площадь всего объекта более 31 тысячи квадратных метров. Мы постарались максимально компактно друг к другу расположить эти объекты, конечно же, с соблюдением пожарных, всех санитарных норм, которые сегодня предъявляются, и, конечно же, выбор и материалов для строительства, в том числе и в частности, это облицовочные материалы самого высокого, лучшего качества. Я хочу выразить благодарность главе республики Рамзану Ахматовичу за тот неоценимый вклад в развитие системы образования Чеченской Республики. Учебные корпуса рассчитаны отдельно для начальных, средних и старших классов, что очень удобно для передвижения и образовательного процесса. Большая столовая на 1250 мест, 3 спортзала, актовый зал на более 1000 человек, специализированные кабинеты, современное оборудование и квалифицированные педагоги. Создаются все идеальные условия для эффективного обучения. Это создание новых рабочих мест. По мощностям данного объекта планируется на постоянной основе создание 240 рабочих мест. И, конечно же, это разгрузка тех школ, которые находятся здесь поблизости, потому что город, как мы говорили, застраивается не только в центральной части, но и по всему периметру, на всей своей территории. Мы уверены, что открытие данного объекта явится большим событием для всего Северного Кавказа, большим подарком. Сейчас специалисты завершили монолитные работы на 5 корпусах, занятые внутренней отделкой. Все коммуникации также подведены. Строительство ведется согласно графику. В работе 6-й корпус. Все 5 корпусов, процентов 70 уже облицованы. Внутренняя отделка, первый слой, первый этап штукатурки уже завершен на 90%. Идут сейчас стяжки полов, настенная плитка керамическая и начата уже половая плитка. На территории появится футбольное поле, 2 универсальные спортивные площадки для баскетбола и волейбола. Строительство данного объекта ведется в рамках госпрограммы развития образования. Новая школа будет не только местом получения знаний, но и настоящим центром образовательной инновации, где каждый ученик сможет раскрыть свой потенциал и развить способности. Уникальный объект по своим масштабам не имеет аналогов на юге страны. В общем, до конца 2024 года в республике в рамках нацпроекта образования планируют сдать в эксплуатацию 11 образовательных учреждений. 4 из них расположились на территории Грозного. Мадина Кураева, Аслан Ахматов, Сайдамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. В Грозненском нефтяном университете успешно функционирует стартап-студия. Основная цель – внедрение в вузах устойчивой активной модели технологического предпринимательства. Команда университета поощряет дух сотрудничества, приглашая желающих присоединиться к реализации активных проектов. Репортаж Адама Магомедова. За прошлый год в стартап-студии ГГНТУ создано более 23 компаний в рамках технологического предпринимательства. В их основе лежат новейшие российские научные разработки. На данный момент в процессе находится еще 4. В этом году создадут порядка 20. В общем, в них вовлекут до 100 студентов. Это центр прототипирования Хайпарка. Именно в этом месте разрабатывают все стартапы в сфере робототехники, экологии, искусственного интеллекта, VR-технологий. И не только. Здесь и тестируют, и изучают новые проекты. Для этого существует необходимое современное оборудование, которое приобретается за счет грантов. Стартап-студия создана в рамках федерального проекта «Платформа университетского технологического предпринимательства» в 2022 году. Ее основная задача – это быстрая проверка гипотез путем создания проектов. Есть несколько этапов, через которые ребята проходят со своими компаниями. Да, вот мы проверяем эти гипотезы. Если гипотеза, она достаточно, скажем так, подтверждается, верифицируется, так скажем, мы переводим ее на следующий этап инвестирования. Либо привлекаем каких-то внешних партнеров. Один из таких стартапов называется ProtoMind, разрабатывающий многофункциональный сайт, который поможет в координировании и повышении эффективности работы различных организаций. Для этого используется искусственный интеллект, специально обученный для данной программы. Еще один элемент функционала – это совещание. Кроме того, чтобы мониторить эффективность работы всех секретарей, можно еще и планировать совещания. Заголовки выводятся по темам совещания, чтобы секретарь мог сразу ориентироваться
какое именно мероприятие ему нужно открыть. Тут можно прикреплять документ и оповещать участников. Еще одна компания Latta Sky поможет в обучении операторов дронов. Для этого используются очки виртуальной реальности, благодаря которым можно избежать случайных поломок и сократить затраты. Компьютерная модель беспилотника полностью повторяет движение и физику реального. На данный момент используется такой движок игровой под названием Unity. На нем написан код, сделаны модели. Вот тут есть дрон, есть модель самого джойстика, и все это работает с любым шлемом. У нас сейчас Oculus используется, виртуальный шлем. По всей России открыто около 20 университетских стартап-студий, позволяющих развивать самые разные научно-технологические сферы, а также совершенствоваться студентам в специальностях. Адам Магомедов, Маусар Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами была Лейла Муртазова. До новых встреч в эфире.